Приветствую на нашем канале. Сегодня покажем вам передние суппорта для BMW X3 E83. Если эти суппорта еще будут подходить для других моделей, то вы сможете прочитать об этом в описании под этим видео. Сегодня у нас на обзоре в очередной раз MasterKit. Итальянский производитель, владелец бренда, по крайней мере, находится в Италии. Производство, естественно, по всему миру, от Кореи до Китая и где угодно. Сегодня у нас передние суппорта без скобы. Передний суппорт для BMW X3 E83. Суппорт идет с манжетами направляющих, с поршнем и с манжетой самого поршня без скобы, как видите. Здесь место для трубки, прокачанный штуцер, то есть суппорт тормозной в сборе. Такие вот классные привалочные поверхности. То есть немножко рассмотрим сам суппорт, как он сделан. Реально тяжелый, килограмм, наверное, до 4 вообще легко. Может быть этот суппорт. Килограмм до 4. Вот таким вот образом он выглядит. Ну, собственно, понятно, что рассматривать суппорт не очень интересно. Да и видео, собственно, не совсем о суппортах. Точнее, конечно, с суппортами оно, безусловно, связано, раз уж у нас сегодня суппорта здесь находятся. У всех при виде тормозов, у всех тормозных суппортов, точнее, у всех один вопрос. Зачем? У нас есть ремкомплект от того же MasterKit, где будет поршень, манжета, пыльники, направляющие. То есть, грубо говоря, можно пересыпать, перебрать весь суппорт и вообще особенно не думая о замене суппорта в сборе. Так зачем же они существуют? Зачем они продаются? Более того, в магазинах-партнерах они в наличии на складе и не по одному, и не только на BMW, естественно. К сожалению, при пробегах за 200 тысяч, иногда даже меньше, 150 тысяч километров, геометрия суппорта нарушается. Не столько геометрия, сколько вот эти вот привалочная точность. Суппорт, конечно, не сверхвысокоточный элемент, как, например, там сопряжение того же поршня и гильзы цилиндра, там сверхточная подгонка, особенно поршневые кольца там и так далее. Там, конечно, не такие параметры, но все же это достаточно высокоточный узел, поскольку это тормоза, и перекос здесь недопустим. Поэтому идеально отработанные привалочные, идеальные проточки здесь, идеально должен ходить поршень и так далее. Все это, весь этот идеал и красота со временем, естественно, изнашивается. И хуже всего, что определить это на глаз невозможно. Ну, поршень, суппорт и суппорт, кусок железяки, грязно, ржавый, там почистили, отпескоструили, покрасили, перебрали, опять блестит, но что-то опять не работает. И вот это что-то, это именно скрип. То есть поменяли уже 7 или 8 комплектов колодок. То, что вот у нас было про задние суппорта, все то же самое относится к передним, с учетом того, что передняя, как вы видите, больше. И, естественно, передняя выполняет основную роль, поэтому к передним максимально пристальное внимание тормозным системам. То есть колодки начинают скрипеть и пищать. Естественно, сразу проблемы и вопросы к запчастям. Плохие колодки. Хорошо, следующие ставим. Оригинальные, АТЕ, ТРВ, Brembo. Все что угодно. Покупаем даже бэушные, пытаемся подкинуть, и все равно скрип и писк. Рядом, как мы уже говорили, стоит какой-нибудь 25-летний Ford, у которого там через двери уже видны ноги водителя и пороги проваливаются. Он почему-то не скрипит на светофоре, а вы подъезжаете и скрипите всеми 4 колесами. У вас стоят премиальные колодки, которые дороже, чем этот Ford, который рядом с вами. У вас стоят премиальные диски, которые дороже, чем там половина машин в потоке. И все равно скрип. Это раздражает, злит и вселяет вот какое-то ощущение какой-то безысходности, что, в общем-то, ничего нельзя поделать, что колодки испортились, что диски тоже плохого качества, все надо менять и так далее. Конечно, не всегда проблема в суппортах, но если суппорт перебрали, покрасили, смазали, установили, новые колодки, новые диски, ничего не помогает, скрип, писк остается, то здесь только замена суппортов. Безусловно, редко кто проходит вот эту всю, скажем, весь этот путь от замены колодок до переборки суппорта, когда уже ничего не помогает. Но поверьте, вот эта наша серия, которую мы затеяли по суппортам, она не случайна. У нас четкая обратная связь от магазинов-партнеров, у них, в свою очередь, огромная клиентская база, огромное количество СТО, и вот эта вот обратная связь, то есть вам не надо проходить весь этот путь от перебора там 7-8 колодок до перебора суппорта. Мы для вас даем эту информацию совершенно бесплатно. Люди, которые в основном вот обращаются за суппортами, они все эти круги ада прошли.
и все это уже подтверждено. То есть, если одну-две колодок поменяли резинки, поршень, и все равно скрип – это замена суппортов. При стоимости, при очень невысокой, очень скромной стоимости мастер-кит этого суппорта, иногда ваши две переборки суппорта будут равняться цене нового суппорта. Да, вы скажете, что это сделано в Китае, оригинальный суппорт – это круче, можно купить БУ. К сожалению, и через покупку БУ люди тоже проходят. Автомобили все, что ваши, что те, которые были на разборке на БУ плюс-минус одного возраста, и суппорта там точно так же изношены. Вы точно так же купите бэушный суппорт, но сверху вы также купите новые резинки, поршни, манжеты и так далее. В редких случаях вы купите и просто закинете суппорт, но это будет мало эффективно. Поэтому новый суппорт чаще всего стопроцентное решение проблемы. Если, опять здесь есть одна оговорка, если нет проблем со скобой, если она не погнута, не искажена и так далее. В скобах тоже может быть дело, но чаще всего 99% это суппорт. То есть писк, скрип непроходимы при смене колодок. При ремонте, переборках, чистках, заменах диска ничего не помогает, замена суппорта. То есть не дотягивайте до этого. Один раз поменяли пыльники манжеты, один раз поменяли колодки, ничего не помогает, надо заменить суппорт. При стоимости мастер-кита более чем скромный, да, они не бесплатные, естественно, но это суппорт, и вот его вес, тут только сам один материал и его изготовление. Изготовлено, кстати, очень красиво, никаких лишних элементов, каких-то заусениц, все привалочные, четко проработаны, и все совершенно четко работает, потому что продано их уже немало. Просто вот, как говорится, наболело. Люди тратят огромные средства на восстановление, пескоструй, чтобы суппорт блестел в красный цвет, в золотой цвет, а они все равно скрипят. Едешь такой красивый на золотых суппортах, сумасшедшие цены колодками и дисками, и скрипишь, и думаешь, для чего все это было надо делать. Плюс, конечно же, эффективность торможения, когда все привалочные, все идеально, все восстановлено, все новое. Конечно, машина ведет себя и тормозит совершенно по-другому. Поэтому при скрипе заменяем тормозные суппорта. Если колодки и диски в порядке, диски колодки не трогаем. Обязательно один раз в 3 года заменяем тормозную жидкость, поскольку может скапливаться конденсат, а это очень вредно сказывается на трупах, да и вообще на эффективности торможения. То есть меняем суппорта, слили жидкость, залили новую, прокачали, поехали довольны дальше. Поэтому, если сейчас для вас актуальна покупка тормозных суппортов, постоянно скрипят колодки и вас это бесит, не затягивайте, не превращайте это в сериал по восстановлению. Замените суппорта и ездите дальше спокойно, не думая об этой проблеме. Спасибо за внимание, спасибо за интерес к нашим роликам. Обязательно ставьте лайк под видео. Это дает нам обратную связь, помогает понять, что вам это интересно. Подписывайтесь на канал, здесь будет специальная кнопка, прямо вот в этом уголке нажимайте, чтобы ничего не пропустить. И не переключайтесь, мы показываем запчасти.